Так, доброго ранку, доброго утра. Чуть трохи про футбол. Є е... <кху> шок прокоментувати. Так. Серія А. Ну, серія А вчора була просто Як Дольче форниента. Якщо хтось то робив ставки, ну і это ставки, это зло, то все зіграло. Інтер. Ну, Интер Верону там прогнозируем. Они вообще в первом тайме забили свои мячи. Меркус Тюран там забивал как под копирку. Доктрина, видите, вертикального футбола. В тику -таку сейчас играют в основном только две команды. Это ПСЖ, тики -така, и тики -така этот, Мансити. А все остальные перешли на вертикалку. Там за Забарного все хватит. У Забарного нету первого паса. Забарный, когда берет мяч, у него, ну, у него гаснет свет. Ему надо работать над первым пасом. Длинным. Да, длинный, он же центральный защитник. Первого паса вообще нет. Он толстожопик, бля, накачал ноги, но поле не видит. <coughs> ну, Деврей, этот Бесеков, забили пять мячей, в принципе, на этом все закончилось. Там комментировать нечего. Ну, Аталанта Парма. Ну, там тоже. Они быстро забили свои мячи. Ретегия, Сиова 2-0. Потом вот этот э, Кончелиерири Парма хороший, красивый забил в ответку. И Адемова Ухман негритянский мальчик, забил хороший мяч. Третий. Да, и третий. Все. Ну, там как бы все прогнозируемо. Отдохнули команды, пока его сборные играли. Сил много. Когда команда хорошая, отдохнула, все прогнозируемо. Милан, Ювентус. Ну, херня вы играли. Вы сами видели. <coughs> И одна-вторая команда. Ювентус это вообще, вообще сейчас чемпионы мира, поэтому 0-0. В общем, все грустно. Так, по другим матчам сегодняшним. Что там у нас сегодня? Сегодня же, наверное, Довбик будет играть с дедушкой, новый тренер. Новая метла метет по-новому. Так, начало Генуэссы в Калле, Скальдере. Там же тоже новый тренер в Буду смотреть. Наверное, Генуэ выиграет на эмоциях. Первый тренер, первый матч, первый поцелуй, первое нельзя. Первое хочу. Так. Кома Фиорентина. Бедненький мой кома, за них болею, но я люблю вообще все новые, новые проекты. С фиалками будет тяжело. Ну, надеюсь, ничья будет. Фиалки сейчас заиграли. Они раскачивались, проводили старт. Тарина Монса. Ну, тяжелый матч будет. Но на Тарина ходит постоянно много. Это же команда пролетариата. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. Любимая команда коммуниста Тольятти. <связать> Я думаю, Тарина выиграет у Монца. Если у Монса не выиграет, то зачем вообще в сериале играть? Наполе Рома. О, -о, -о, -о. Дольче Вита. <связать> Дольче Форниента. <-энто. связать> Мой этот столбик будет и новый тренер, да. Ну, буду болеть, потому что два моих э, подопечных. Хвича 800 миллионов и э, Печича будет играть. И буду за Печичу болеть. Своя рубашка ближе. Желаю Роме победы, но Печича буду фиксировать каждое его движение. Я против, э, ну, если ты штангист, ты должен быть штангистом. Ты не имеешь права быть нападающим центральным футболистом. Такие дегенераты могут кричать, это наш Печича. Це він он такой долбик, что понадусе, да. Не слезу с него. Честно говорю. Я не злопамятный, но память у меня хорошая. Вороги вныщив на раз, два, три. Он не ворог, но просто это концептуальный спор. Мальчик должен был заниматься десятиборьем. Так. Принимать в 21 веке спиной к воротам мяч. На расставленные две ноги, но это бред. <coughs> ну, своя кава, байт и все. Mm. Надеюсь, ничья будет. Лацио... Напали на победа. Ладсова Балония. Ну, матч тура, да. Ладцова баллония. Крутой матч, что трудно, что сказать. Болония разбежалась. Болония сейчас подобие Аталанты. Мощные все у тоже у тренера Шика... Шика... отличное взаимопонимание с командой играет за тренера. Будет рубка, битва, конспектировать. И завтра будет Эмполи у Динеза. Ну, Удинезе... Эмполи будет дома рубиться, но у Дине надо брать очки в команду вложены деньги, поэтому, <coughs> наверное, больше у Динеза. Венеция Леча. Ну, Венеция надо умирать и выигрывать у Леча. Так, на серии А закончили. <свеч> Серия а вчера была просто конфета. Вчера был и супер прогнозируемый и Германия. Германия обычно на кумаре своими результатами. Парусия разложила Фрайбург. Даже, по-моему, повторов не было, мне чего было посмотреть. У нас там на Степанов в запасе был, в заявке. Малолетка с Донецка, Степанов. <кхм> в заявке. А мы ищем Печичи. У нас он молодой Печичи уже в Байере играет. <кхм> в Ливеркрузене. Максимилиан Байер забил в Боруссию первые. Меча. Ну, это черный бренд и хит. Так. Повторов практически не было еще даже в Германии, поэтому... Ну, Байер, видите, Ходенхайм там что-то вроде даже, по-моему, счет открыл первый. Да. Хаденхайм вообще вел 2-0. Вот интересно, посмотрю это хотя бы э, обзор. 2-0 вели, думаю, вот это я напрогнозировал. Но потом Байер по вас у вас, потом Патрик Шик, 32 52 71 и Джака, 5-2. Даже до 93 не дотянули. Так, да, вот Байер обязательно посмотрю. Ну, Вольсбух у он как и прогнозировал, равная игра. Ну, Волки стараются дома подбирать такие очки. Штутгарт-Бохум, как и прогнозировал 2-0. Так. По сегодняшним матчам, что там? сегодня там обычно до да, швак остается. Ну, и Энтрахт Вердер бахнул 1-0. Вот Энтрахт я видел, они дожали. <coughs> а, я видел еще Хофенхайм Лейпцах. Ну, там смешной было, там качели... В одни и другие ворота. Я думал, Олейцев выиграет. 3-2 вели. не Хаффенхайм это навесами, штан стандартами. Эти Гожики забили, забили свои мячи. Играет <забили> в сельский футбол, но с большой самоотдачей. Я как их не критикую. Ингулец. ФК Ингулец немецкий. Они все выигрывают и выигрывают. Хольштайн Майнц 0-5. Ну, это трудно. Майнц 0-5 на выезде неплохо играет. Боруся Сан-Паули, Боруся Менхенгатпах. Да, ну, я думаю, Борусия выиграет. Но Сан Паули им тоже деваться некуда будет рубиться. Рубка. Сложные матчи. <клышленный> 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 так. Что э, там еще? Лига 1. Лига 1. В принципе, все было прогнозируемое. Но я смотрел матч Уанс Марсель. Уанс был лучше Марселя. Я думал, что там еще какой-то юбилей был. Какого-то деда поздравляли. Уанс вообще переиграл Марсель где-то до 50 минуты в одни ворота. Потом пропустили контратаки 2 не обязательные мячи пропустили. Один отквитали и потом еще один забили, но его отменили правильно, потому что было отложенное нарушение правил. Вар работал. И Марсель дом штрафной забил. У нас вообще красавцы были, но в итоге 3-1. Сент-Этьен програнзируемо забил свой тяжелый мяч и выиграли 1-0. Но такие команды, они дома собирают эти очки, поэтому тут все как бы логично было. И Леон, видите, с Рейнсом тяжелую ничью расписали. Леон первый открыл, но Диаките сравнил. Так, сейчас еще перегружу один раз. Так, так, так. Что там у нас остается? Лили Рен, ну Лили будет стараться обыграть сегодня. Рен Лили играть начал. Поэтому я думаю, ли победа. Нант Гавр. Ну, Нант с кожи будет лезть, собрать свои очки. Ну, деваться некуда. Нант. Асер Анже. Асер. 2-0. Ница Страсбур. Ница. 2-0. Так. Уа Лига. УПЛ я не комментирую, там я тебе два матча уже называл, и Киев, и Шахтер вынесли эти команды, Черноморец и Ингулец, там, как бы, там с минус 4 стал против этого Ингульца. Черноморец, он именно создан для разгрома Ингульцов, больше ни для чего. Он даже не создан для Лиги Конференции. Ну, такой Черноморец сейчас, что я могу делать? Сельта-Барселона, ну, классный матч. Кельты играли намного лучше. Барселоне подсуживали тупо. Вот видите, есть испанский вар. Пенальти был на вот этом лидере команды. Сейчас я ему скажу фамилию, я никак не могу его запомнить. Подсуживали тупо Барселоне. Составы. Аспас. Ну на Аспасе было пенальти. Ну чистая пенальти. Этот малолетка, он, ну, Кубарси. Он сделал пенальти. И потом Маспа собили в ногу. Тоже ничего не показали. Тупо подсушил. Ну, я рад, что Сельта не сдавалась. И э, забили свои два мяча в конце. Я говорил, что Сельта на зубы покажет. Ей пофиг-то Барселона. И по большому счету, если Реал два матча выиграет, Реал на одно очко будет отставать только от Барселона. Барселона сейчас чуть-чуть... Ну и на все три фронта их не хватает. У вас пальма с мальорка. Ну как и обещал, рубка будет. Но видите, у пальма с мальорка дожала 3-2. Не смотрел даже Хайвайцен. Могу только комментировать так. Жирона Испаньо в курсе. Там игру вел этот хиль. Красавчик. Двадцаточка умная такая. Пока еще не стабильная, но класс. И он этого кормил передачами Бояна Миовского вертикально, все вертикально. И <свалили> развалили этот Испаньол Хуам. И Кречи, там до 27 минуты 4-0 было. Я не люблю эту музыку на Жироне, такая она. Я не знаю, там Витя наш вышел, не вышел, не в курсе. Ну, он не виновник торжества был. Атлетика Мадрид в курсе Алавесом. Алавес забил пенальти первый. Атлетика потом Атлетика потом включили свои вот эти все обороты и сын этого хорошо играл, главного тренера на левом фланге. Резман пенальти и Сервот на 86-й закрыл. Атлетика рубится до 95-й. Поэтому, если даже Атлетика на 76-й проигрывает 1-0, они <coughs> выиграют. Матрасники. Вчера, в принципе, Испания была прогнозируемой. <как> Уже вчера было верх ногами это АПЛ. Там, конечно, вообще было что. <как> вообще. <как> так, перегружу. Я календарь перевернул. Пою песни эти, блатники российские. Видите? Так. Асасу на Вильяреал. Ну это сложно. Обе команды достойные. Будет Рубилова, непонятно. Севилья, Райо, Валикана. Тоже все сложно. Молится, все что угодно быть, как вчера, а то и Мальюрка. Наверное, Севилья. Лиганес, Реал Мадрид. Лиганес будет стараться, упираться, но будет такая 2-0 под победа Реала. Ему надо забирать очки. Там Бапе что-то бузит на Анчевоте, Ну где он и где Анчевоте? А ничего, эти сколько он там, 7 лих чемпионов выиграл, да? <смех> Карло. <смех> Атлетик Реал Соседат. Сложный матч. Это же у них там дерби получается, северное, да? Я думаю, Атлетик бахнет 2-1. Ну, Реал сейчас начал играть за с... Соседат. Так. Мы запоминаем, что Барселоне тупо подсуживали. Так, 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 что я... А, АПЛ, господи, АПЛ. Как я их мог пропустить? Так, ну, Тоттенхэм, Мансити, вы все видели этот позор. Гвардиола подписал до 27 -го года новый контракт. Не кажется, он не надо с Мансити уходить, он сдох. Родри нет, вы видите, что такое опорный полузащитник. Я думал, что ну, ну не до такой же степени. Этот хромой Тоттенхэм, этого грека из Австралии, что они творили. И что видели? Вертикальный пас. Вертикальный пас, ничего не выдумал. Вертикальный пас, все. И только так а рухнуло. Красавцы. Мячи все были красивые, по сути, катастрофа. фухем волки. Фухем открыл, вроде думаю, ну так оно и будет. А потом волки, что начали творить эти бразильцы. Опять же, только вертикальная передача. Вертикальная передача. Голы Красавцы, вот этот Жуан Гомес Дасилва, Матеус Кунья, Гансау Гедеш. Вот этот такой такое забил же вообще на 53-й. И Фух им хорош, ну. Брайтон Бормут. Ну, наш этот Кабаська терял позицию за Барна. И Брайтон, который не любит играть в защите, забили свои два мяча и выиграли. Не ожидал. Арсенал Форест смотрел ну там этот Сака все сделал Он и забил первый И вел игру Потом Томас Парти ляпнул дальний Ну не так спокойно Пол ноги этот Форест обыграли Эвертон Брэнфорд не смотрел Прогнозируемые нули Что еще я смотрел На остановила Кристалл Палас Ну, играли классно. У Кристала Пелоса эти синегальцы вели игру, африканцы. Ну, на себе. Ну, то есть, играли просто, вот, метров 40 пробежать, забить. У Астон Виллы не забита еще пенальти, видите. Ну, надо было забивать, так бы я точно сказал. 3-2. А так 2-2. Сегодня коты Саунгемптон с Ливерпулем. Ну, Ливерпуль, я думаю, ничейку сыграет. Сангемптон дома может ну, Ливерпуль потрепать. И Ипсвич Таун Юнайтед, Ман Юнайтед. Ну, будет рубка, будет тяжело. Надеюсь, Манчестер с новым тренером выиграет. Ньюкасл, Весхэм. Да будет тяжело, но Сороки выиграют. Это завтра. Так, что я еще не прокомментировал, да, господи. Так. Лигу 1, да, Лолигуа, да, Серию А, да, Бундесов, да. Сейчас посмотрю обязательно повтор Байера. Хочу посмотреть. И АПЛ, да. Ну, УПЛ, посмотрю, что там УПЛ у нас сегодня. УПЛ. Верес Александрия. Посмотрю. Верю, что Верес. Я смотрел передачу про их питание. Их там кормят хорошо три раза в день. Мясо им выбирает такое, чтобы у них попа не слиплась. Ну, надеюсь, может Верес бахнет Александрию. Все-таки вызов сезона. Рух левый берег. Ну, я думаю, рух бахнет левый берег. Оболонь, Бравар, Кривбас. Ну, тут непонятно. Кривбас, он какой-то неадекватный чуть-чуть. Так, по новостям. Новости, новости. Козловський продавець, найбільший большой сигарет в Україні, якісь там податки 25 мільярдів не доплачує, Но содержит зато 200 мальчиков. Он им кашу покупает, построил в гостиницу. 225 мільярдів, это такое. Налога. Та я думаю, ничего не заплатит, бо Если в Украине столько бабла, то тебе налоговая не по зуб... ему, ему налог... он не по зубам налоговая. Ну, видите, <coughs> Украину он продает сигареты, чтобы по Украине сдохло от рака легких, но он любит спорт. Судьба злодей. Хорошо, что не кокаин продает. Хотя он контрабандист, говорят. <coughs> Вышел сериал Netflix продал Саудовскую Аравию. Кто хочет, посмотрите. Я первую серию посмотрел конечно, там у это этой команда сейчас, которая играет с э, этот, Он там Реал Мадрид. И заканчиваю я Кристина Крижановская, девчина форварда Динамо Киева Эдуарда Герера. Надо сказать, чтобы Кристина сказала, что Герера не умеет играть в футбол. Она ушла от Гравсякова, Саданива, Данила Алиференко. Познакомилась в инстаграме с Герера и уже спиц Герера. это вот эти, знаете, девочки, инстасамочка, они делают сиси, соски, пирсинг, клитор. Они охотятся за Герерами в Инстаграме. Это вот эти пасущиеся по футболистам, пока у них есть зарплата. Поэтому выбираем себе жен нормальных, которые с тобой его гони в воду. И когда ты еще был незаменитым футболистом. А выбрать инстасамочку с Инстаграма, это ж много ума не надо. Ну, Кристина молодец. Чуть-чуть герерку на бабу. Може, завагітне та народи йому якогось Едуарда II. Ну так, в принципі, все. Футбола сьогодні много. Я буду смотреть обязательно на полі і своего стовбика и хвичку. Ну а так, в принципі, все. Всім хорошего дня.